еще один паяльничек. Вот такой у нас уже есть. Проверен, работает. Powerbank можешь помочь, пожалуйста. USB обычный разъем. Если подключить к Powerbank, вот, светится, греет. На печи. Ну, в результате у нас получились вот такие паяльнички. Раньше был первый вариант с кучей провода и держался он, жесткость была за счет провода. В этом варианте прямо корпус рядом с жалом, и это дает еще больше жесткости. Так, сюда добавлены светодиоды с резисторами, для того, чтобы было видно, подается ли питание, потому что проверять паяльник на тепло как бы не совсем правильно. Ну, возьмем, вот, допустим, этот паяльник, тот первый, тот второй чуть получился покрасивше. Так, ну, вот, вставляем в Powerbank. Вот, загорается светодиод, видим, что питание идет. Через какое-то время он уже будет плавить канифоль, и совсем через там пару секунд он уже может паять. При этом можно спокойно его держать за разъем, все он абсолютно нормально, не горячий. Можем второй проверить. Точно так же работает. Можно включить его вот от зарядки, обычная зарядка. Единственное, что нужен необычный кабель. Нужен кабель с вот таким вот мамой USB-шной. Тоже включаем. Можно держать за кабель и паять. Так обычно паяю в машине, когда надо что-то или еще. То есть прикуриватель подключил через зарядку и пошел паять. Так вот. Плавится канифоль. Плавится рекой. Паяльнички удобные, всегда носимые с собой. Всегда что-то можно починить, спасти мир. Вот такая штука. Можете сделать сами.